На конкурс дети читают стихи. Город Череповец, 34-я школа, 15 лет, Валерия Тимофеева. Мэтью Арнольд. Доверие океана. Доверие океана. Когда-то полон был. И бред земли обвит, как пояс радужный, в спокойствии лежал. Но нынче слышу я лишь долгий, грустный стон, доропчущий отлив. Гнилый сквозь туман порывом будет, разбитые края, житейские волны скалы. Дозволь нам, о любовь, друг другу верным быть, ведь этот мир, что рос пред нами, как страна исполнившихся грез, так многолик, прекрасен он и нов, не знает сущности ни света, ни страстей, ни мира, ни тепла, ни чувств. Не сострадание, и мы в нем бродим, как по полю брани, хранящему судьбы смятений, бегств, смертей, где полчища